Валентина, привет! Привет! Добро пожаловать на аэродром «Чайка». Приветствую вас здесь. Расскажи, пожалуйста, как ты здесь оказалась, чем собираешься заниматься? Чисто случайно здесь оказалась, буду воплощать свою мечту. Стану птицей, полетаем. Полетаем? Да. Ты сама или с инструктором? Нет, с инструктором, вот, Владимир. Ты ему доверяешь Будем. свою жизнь? Я ему полностью А доверяю. сколько времени ты с ним знакома? Я просто посмотрела в его глаза и поняла. А Этому ну мужчине покажи, можно доверять. Эти глаза еще никому не врали. Эти Желаю- глаза напротив. Вы вообще Желаю тебе кто? позитива, желаю Я, адреналина, если честно, желаю очень вообще, ярких чисто эмоций. случайно здесь оказался. Спасибо. Dance if you still believe it could be just you and me. With the waves we could set ablaze. Поздравляю! Стой, стой, стой. Only the coast knows I have never broken anyone. Это было... Вау. Супер. Нет. Sail away.